Добрый день, уважаемые заказчики компании Fashion.ru. Открываем новый сезон работы. Первый заказ выполняем. Вот город Дмитров. Готовим площадку под посадку газона. Фрезеруем почву фрезой и трактором Е244. Вы можете оценить качество поверхности, которое получается при фрезеровании данного трактора. Абсолютно ровная земля. Такое качество поверхности невозможно добиться, используя мотоблок. Поэтому заказывайте обязательно мини-трактор. Хотя бы мини-трактор. Ссылки на наш сайт можете найти в описании к видео.